Так. Будет больше, и мы такие. Всем привет, ребята! Сейчас мы будем взрывать хлопушки. Да, и сейчас мы выключим свет. Да не будет видно. Да. Давай. Раз, два, три. Я чуть... Я не могу. Я тоже. Давай я... Дай-ка попробую. Давай. Ой, я сейчас... Ну-ка, дай я попробую. Ой, я, кажется, порвала. Обманули! Ее наоборот надо крутить. Стой, ты куда крутишь? Так вот надо крутить. О, нет. Я не могу. Давай просто откроем. Нет. Так эпично, да? Давай тогда это уберем. Давай. Ты у себя тоже. Только оставь. Капец. Что за хлопушки?